Всем привет! Сегодня у нас будет такой рыбалка. Попробуем порыбачить. Выезд поблизости от города Якутска. И буквально утром до 9 утра надо быть в городе. Вот. Сейчас начался дождь. Вот. Но я не случайно выбрал эту погоду, потому что недавно пришел тент, который я заказывал. Заказал его тоже случайно. Это тент Red Fox 6х8, огромный тент. Посмотрим, как его можно установить в дождливую погоду. И я думаю, также будет такой умеренный ветер. Вот, ну, не будем ничего загадывать, может даже что-то поймаем. Поехали. Вот здесь был песчаный остров Отмель. А я такой смотрю, ее нету, думаю, а что бы не попробовать? Не попробовал. Но я не один такой, вон там сзади меня тоже тащит, по-моему, корпус. Вон там отдыхающие. В общем, веселье начинается. Так, ну все, я под пояс, наверное, можно уже играть дальше. Сам себе придумал развлечение. Но на самом деле нужно сначала испытать вещь новую, да, которая затем поможет вам и вашей семье как бы укрыться от дождя или солнца. То есть нужно знать какие-то, может быть, слабые места. Вот, ну, я решил предусмотреть это и взял с собой вот такой вот штырь. Ну, это для, получается, самая центральная у нас будет колонна. Она 2,5 метра, я думаю, будет достаточно. Ну, а все остальное найдем здесь. А если вы потом поедете с детьми, с маленькими, да, и начнете там выявлять какие-то косяки уже в процессе сборки, это время, нервы. Вот, жена у меня спокойная, но, тем не менее, всему есть предел. Так, ну что, берем топорик и идем за колышкой. Ну что, вот герой дня. Вот в таком виде. Еще сетчатая сумочка с ним идет в комплекте. Ну, то есть я сейчас вытащил, в лодке оставил. Вот, сейчас попробуем развернуть, посмотреть примерно его размеры. Вот эта штанга для ванных комнат, стоит она 300 рублей, 2,5 метра, но вот эта дебильная тема, ее надо будет, я думаю, здесь просверлю дырочки такие, пазы, а тут по умолчанию идет вот такая вот пружина, которая типа фиксирует ее, чтобы она не складывалась. Я теперь понимаю, что это занятие не на 5 минут. Так, слушайте, ну прошло около 30, наверное, 40 минут.
Ну, это если учитывать, что я вязочки как бы завязывал там, пока не понял принцип, в каком порядке нужно все делать. Но, в принципе, результат мне нравится. И если, допустим, это делают, ну, это тент на большую компанию, там, ну, семья, да, там 2-3 человека, то, я думаю, времени будет гораздо меньше потрачено. И вот, мне кажется, неплохо. Слушайте, ну вот этот тент дарит какие-то новые ощущения. То есть льет дождь. Я сижу как будто бы на веранде какого-то дома, который имеет прекрасный вид на реку. Классное ощущение. То есть нисколько не жалею, что взял этот тент. Тем более история такая. Моя супруга в Wildberries заказывает постоянно, ну, какие-то вещи там и так далее. Я заглянул, как-то искал зонтик для пляжа. Ну, пляжный зонтик, думал, там, может, какой-то хороший можно найти. И тут наткнулся на тент Red Fox, размер 6х8, а цена у него была 5 с чем-то, 5800, где-то вот так, ну, почти 6. Я посмотрел цену на сайте, на официальном, она была 13 тысяч, то есть со всеми скидками в Wildberries мне удалось отхватить, там оставалось что-то 2 штуки, по-моему, или 3, удалось отхватить этот тент. И уже через там 2 недели тент пришел, я вот недавно его забрал, и сегодня решил сделать такой пробную установку. Ну, даже еще не все колышки забил, но я думаю, может быть, даже и не стоит. То есть там вот так вот, как бы ветер с той стороны идет, там все колышки практически забиты, а с этой стороны пусть, наверное, будет, ну, как бы колыхаться на ветру. Но вид шикарный, вид просто бомба. Я вот думаю, если пойдет дождь, ну, в смысле, если будет холоднее, то, наверное, попробую внутри поставить палатку Lotus, она у меня с собой. Если будет все нормально, то поставлю маленькую палатку, потому что завтра с утра где-то, ну, в 4, наверное, проснусь, покидаю и поеду домой. Вот такие дела. В общем, осталось протестить этот тент на жарком солнце. Вот, кстати, немного набирается вода в этих местах, но от порывов ветра она как бы сливается по сторонам. Вот. Видимо, не сильно натянул. Вот эта штука от ванной занавески, в принципе, неплохая тема. Чуть-чуть погнулась, но, думаю, за 300 рублей от нее много ожидать не стоит. Потом я все-таки переделаю крепление. Вот здесь в центре сделаю дырочки, и она будет такая, как бы, фиксироваться пожестче. Так, ну что, немного отдохнул, уже вечереет. Соответственно, ночью, я думаю, хотел поставить маленькую палатку, но как-то весь промок. Тут у меня одна теплая кофта. Вот, сейчас будет фаза вторая. Попробую установить большую палатку Lotus 5U внутри этого тента. Сейчас посмотрим, как это будет.
Так, ну немного кривовато. Берег такой имеет уклон. Но я думаю, при всем богатстве выбора другой альтернативы нет. Вот, тут более-менее ровно. Можно будет здесь спать. Сейчас тут все поставлю. И будет прям домашний уют. Так. Зафиксируем. Все закроем. Все герметично, четко. Вот, и я думаю, даже не буду ставить колышки. Они нам тут особо не нужны. Тем более завтра рано утром надо будет это все собирать. Ну там общий вид. Слушайте, ну классно. Тут получается можно палатку поставить, а здесь еще огромное количество места для лагеря, не знаю. Вообще, конечно, изначально можно было сразу поставить большую палатку, но сегодня не об этом. Сегодня я для себя понял, что вот этот тент — это одно из прямо нужных вещей на выездах, особенно, я думаю, на несколько дней. Вот. Ну, посмотрим, как переживет ночь, насколько может подняться ветер, какие могут возникнуть проблемы. Вот. Ну, а сейчас надо что-нибудь перекусить и ложиться спать. Завтра рано вставать, я думаю, часа в 4 встану, чтобы, может быть, даже что-то получится поймать. Так, пока все это устанавливал, очень сильно промок. Все мокрое. Печки я с собой не взял, но есть, в принципе, один неплохой вариант. Это у нас Fireball от Ковея. Испытанный уже где только можно. На Байкале, на реке. Самое главное, как бы не рекомендуется их использовать в палатках, но на свой страх и риск, когда нужно согреться, я думаю, можно это делать, особенно если открыть доступ, приток воздуха. Обратите внимание, я поехал на одну ночь. Ну, я шучу, конечно, просто загрузил сюда тушенки. Так, я сейчас не могу найти баллон. О, а вот и баллон. Делается все просто, как раз, два, три. Подключаем через переходник. Здесь есть на большие баллоны с резьбой и переходничок на стандартный китайский. Все, подключили. Здесь разбираем ножки, откручиваем здесь, ставим под угол, запускаем газ и поджигаем. Вот, во время того, как она разгорается, она начинает нагревать вот эту трубку. Ну, я не знаю, не сильно разбираюсь в этом, но, в общем, если в бензиновой горелке, то эта труба потом как бы превращает бензин в газ. Здесь, скорее всего, практически то же самое. То есть, если, например, сейчас перевернуть вот так, там эта жидкость пойдет, ну, а потом, когда она нагреется, она уже будет работать немного в другом режиме, более стабильно. Вот, сейчас подсушим палатку, немного согреемся. Так, ну на улице сегодня тепло ночью, где-то 18. Тем не менее, в палатке 26.
Так, ну что, доброе утро. Тент себя хорошо показал. Единственное, под утро поменялся ветер. Он был с той стороны, пошел с этой. Сейчас с той стороны вообще колышков нет, там только две растяжки. Вот, и поэтому выпала средняя штанга. Основная, за счет потока ветра он держит, в принципе. Это так, мелочь. Короче, все нормально. Сейчас попробуем покидать немного. Вода прибывает. Вот, посмотрим, что получится. Как-то все-таки, наверное, либо время не то, либо вода поднимается. Достаточно быстро приходит, кстати. Лодку я вчера затягивал на берег. Сейчас она стоит почти на волнах. У нас вот на днях на Еланке машины оставили на берегу. Вроде бы успели убрать, кроме желтой Нивы. Так, сейчас 6:10. Я думаю, надо попить кофе, собрать вещи. И если время будет, еще вон в той заводе. Все видно. Вон там есть заводь хорошая. Там покидать немного. А тут ничего. Что-то вроде есть, что прямо так сильно дергает. И... Ага. Это не окунь. Главное, не сорвись. Давай. И главное, я подсак с собой не взял, когда он так нужен. Так, давай. Опа, есть. Дома будет уха. Перед женой не стыдно. Тихо. Что он там все закрутил мне. Всю леску. Леску бороднул. Что можно было далеко не ходить. Прямо около лагеря. Поймал. Но никогда не знаешь,
Все. Так, кофе отложилось на несколько минут. Человек жадная натура. Вот поймал одну, думаешь, сейчас еще одну поймаю. А время идет. Так, уже 6:30. Надо ускоряться. Ну, еще пара-тройка забросов. Я думаю, будет достаточно. До города отсюда 20 километров, где-то 18. Это примерно получается 20-30 ходов. Полчаса. Так, ну все. Теперь время собираться. Кстати, вышло солнце, и кажется, надо проверить давление. Вчера было холодно, накачивал. Ой. Нет, нормально. Даже мало. Тоже маловато. Значит, вчера было теплее. Ну, 0,2 пойдет. Но дно 0,3. Тоже пойдет. Вон вода как пришла, я ее вчера силой затащил сюда, еле-еле. Ну, в смысле, на максимум. Сейчас вот как. Так, теперь эту тему надо разбирать. Я думаю, у меня это займет минут 15. Если вот так еще делать, собирать все стяжки. Как тебя сложить? Надо думать. Так. А ну-ка, притянемся сюда. Чтоб не будет. Так, короче, из меня никакой парашютист. Смотаем его. Ничего страшного не будет. Будь здоров. Сегодня будет жарко, хороший день. Надо ехать домой. Кажется, у меня в боксе есть место под этот тент. Как раз полностью влезет. Тент идет в этом чехле, но мне кажется, не сейчас. Сейчас он в него не влезет никак. Попробуем. Определить ящик. О! Вообще отлично. И всегда будет сухой.
Вот так. Ну что, подошел к концу наш такой короткий тестовый выезд. Самая главная цель достигнута. Примерно понял, как работает тент, как устанавливать колышки, какие ошибки можно допустить. Вот. Ну, основная это, конечно, изменение ветра. То есть, если вы натянули тент, например, я вчера с той стороны проставил все колышки, с этой стороны только 2, в 2 местах завязал, и ночью ветер поменялся, и, соответственно, с той стороны начало задувать, и тент поднимался. Поэтому, думаю, хорошие полезные выводы. Как-нибудь на выезде с семьей обязательно пригодится. Вот. Ну, а по рыбалке сегодня я даже не ожидал, что что-нибудь поймаю, но на последнем забросе вытащил щучку на уху. Думаю, хороший бонус. И формат самый интересный, то есть, вы, например, в рабочие дни можно, ну, главная лодка должна быть, наверное, на воде, то есть, где-то, например, на лодочной станции. Приехали, после работы сели в лодку, погнали на рыбалку, порыбачили вечером, порыбачили утром, приехали в город, пошли на работу. На работе в обед поспали и повторили. Вот, так что интересный формат. Еще, думаю, посмотрел тут видео, ну, по рыбалке. Интересная тема ловля с эхолотом. То есть шанс увеличивается, гораздо интересней. Тут вообще как лотерея, то есть прошелся, я даже не ожидал, что поймаю рыбу. Все, поймал. С эхолотом гораздо это все как-то динамичнее и азартнее происходит. Поэтому, думаю, в ближайшее время буду искать эхолот. Если у вас есть какие-то рекомендации, можете написать в комментариях, потому что я такой, на самом деле, начинающий рыбак. Вот. Ну и формат самый интересный, гораздо сложнее снимать, чем там, внедорожные соревнования или какой-то активный отдых. Поэтому, друзья, если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. Впереди будут тоже интересные видео по рыбалке в том числе. Если есть какие-то замечания, комментарии, как сделать лучше, тоже пишите, не стесняйтесь. Мне будет очень приятно, буду стараться отвечать на вопросы. Ну что, всем удачи, ни хвоста, ни чешуи, и отдыхайте по возможности, потому что лето у нас короткое.